Today we're reading Radha Rasa Sudha Nidhi, the sixth verse. Last Saturday we just read these four lines and that's all. So today we'll just continue reading with the commentaries. The same, six Radha Rasa Sudha Nidhi. Yeah, very nice. How are you, Nandana? Good? Good. Yes. Waiting for Zooms? Where we left the commentary? We haven't started commentary even. Because we just read the verse, these four lines, and that's all, three lines. And that was the whole Zoom about discussion without commentaries. So we are fresh, fully fresh again today. Yes. So it's again the beginning. Yeah. We'll just read the verse and start the commentary. Yes. Okay, then I read again the verse, no? Yes. To remember. Yeah. Да, спросили просто, где мы остановились, и я объяснила, что мы только эти вот три строчки прочитали, и все, больше ничего не успели. Так что заново мы читаем шестой стих. Шри Шри Радха Раса Судха Нидхи, verse number 6. Glory to Samnikunja Devi, who revives the son of Maharaj Nanda, who has fainted out of affliction caused by millions of Cupid's darts, with the nectar waves of her bodily contact, which is the essence of divine blissful rasa. Слава Никунджа Деви, богине Кундж, когда сын Махараджи Нанды Кришна падает в обморок, пронзенный миллионами стрел Камадева, она приводит его в чувство волнами нектара, прикосновений своего тела, сущности блаженной расы. The goddess who revives Shri Krishna. Богиня, приводящая в чувство Шри Кришну. Commentary. As long as a devotee is in the stage of practice, he feels that his usual bodily consciousness is mixed with an awareness of his eternal spiritual body. Пока преданный находится на стадии практики, он чувствует, что его обычное телесное сознание смешано с его внутренним духовным телом. But when he reaches the stage of Rati or Bhav, he becomes liberated. Но достигнув стадии Рати или Бхавы, он освобождается от этого. Shri Vishwanath Chakravarti Pad writes in Madhurya Kadambini. Vishwanatha Chakravarti Pada писал своей Мадхурья Кадамбини. In the stage of Bhav, the feeling of I-ness has almost entered the Siddha Deha and has almost given up the material body. На стадии Бхавы ощущение своего материального «я» иногда смешивается с ситхадехой, духовным телом. Когда же материальное тело отброшено, the feelings of mindness have then become like bees that start to drink the honey of God's lotus feet. Разум становится подобен шмелю, пьющему нектар лотосных стоп Господа. Goddess is lotus feet.
Лотосные стопы богини Господа. In the stage of prema, there is no end to the stream of lilas that one spiritually witnesses. На стадии премы нет конца потоку лил, переживаемых духовно личностью. Then rati increase. И рати увеличивается. Sarup comes. Появляется сварупа. And when prema increase. А когда према увеличивается? Appears. What appears when prema? The past time, lila appears. А, и когда увеличивается према, тогда появляются лилы. Read again this paragraph. Еще раз прочитай, пожалуйста. From beginning. From very beginning. Yeah. Okay. From the very beginning. С самого начала читаем. Пять. Long as a devotee is in the stage of practice, he feels that his usual bodily consciousness is mixed with an awareness of his eternal spiritual body. What to practice? What is practice? Пока преданный находится на стадии практики, он чувствует, что его обычное телесное сознание смешано с его внутренним духовным телом. А какой практики? What is the goal of my practice? Какая цель моей практики? Guru or Ishtadev? Guru или Ishtadev? What is my practice? Какая практика у меня? That to fix. Right? Ishtadev. Yes. Then that is the goal. Ishtadev, да? То есть Ishtadev — это наша цель практики. Who is your Ishtadev? А кто ваш Ishtadev? Radha Krishna is there. Who is your Ishtadev? Radha Krishna там. А кто ваш Ishtadev? Radha? Radha Govinda. Radha. I want to be a Manjari, so Radha. Если вы хотите быть Манджари, тогда ваш Ishtadev — это Radha. Only Radha. If I want to be Sakhi, then Gopi Bhav. Если я хочу быть Сакхи, тогда у меня развивается Гопи Бхава. That is meaning Radha's Krishna. Means I'm some Sneha, not Adhik Sneha. Это значит, что Radha и Krishna, да, то есть у меня не как однонаправленная, а сам Снеха. То есть идет и Кратхи, и Кришна. This is the practice that what I want to do with my Ishtadev. Вот это и есть та самая практика, о которой говорится. Это что я буду делать с Ishtadevом своим? Clear or not? Понятно это? Yes. Who navigate for this? А кто нас будет приводить к этому? Gurudev. Gurudev. The goal is Gurudev navigate for this. Navigation. He do the navigation, he show the way this way to do. Да, то есть Гурудев, он как навигатор, да, он показывает, он направляет нас, он показывает нам путь к нашей цели. And what is the sadhana? He say, bhajan is your sadhana. А какая sadhana? Bhajan. Seva is your sadhana. Seva — это sadhana.
right? Read this. But when he reaches the stage of Rati or Bhava, he becomes liberated. You see, when by doing this practice, bhajan and seva, when I will reach in the stage of the Rati, I will start liking the name. I will liking to my Ishtadev. Rati. Rati means very disgusty in the service of my Swami. Madness. Но достигнув стадии рати или бхавы, он освобождается от этого. То есть путем совершения баджана и севы мы совершаем практику и достигаем рати. А что такое рати? Рати — это вот это вот страстное желание, это сумасшествие. How much percentage is there of madness? 20%, it will be 20% result will come. 100%, 100% result will come. И зависит от того, сколько у вас вот этого страстного желания, вот этого сумасшествия, да? То есть если у вас только 20%, тогда и 20% придет, ну, понимание. Если 100%, то и на 100% все придет. If not, then Rati will not come. А если у вас вообще ничего не будет, тогда и Рати не придет. I will not interested to chant. I will not interested to be close to Ishtadev. А если chanting такое? Chanting is my walking to near to Ishtadev. Если такое отношение, я не хочу повторять мантру, ну, я не хочу повторять святые имена, тогда и не придете к Иштадеву. То есть показывает он, что вот повторение мантры, да, вот это вот чантинг по-английски, это путь к Иштадеву. And seva is to making a smooth way. Seva make our way smooth to move. Chanting, doing chanting means the street way will become more clean and nice. That is service. So chanting and seva goes together for Rati. А сева, она делает наш путь к Иштадеву более, ну, как бы гладким, более ровным таким. То есть сева и повторение святых имен — это вот две вещи, которые нужны для того, чтобы прийти к Иштадеву. И они взаимозависимы, помогают друг другу. Yes. No. After that liberation, you should write. Yeah. After liberation. Now what is happening? Repeat this line. But when he reaches the stage of Rati or Bhava, he becomes liberated. Yes, liberated. Но достигнув стадии Рати или Бхавы, он освобождается от этого. То есть он становится освобожденным. What is meaning Rati and Bhava? Both is real. If you got the feeling, you are liberated. See the beauty of the world. The feeling will make you liberated. With your Swami, your feeling will grow, you are liberated. Liberated means what is binding me in this material world is touching me now. Jai Ho Gurudev. You see, this is the beauty of mercy of Radhika. No need to bother. Just develop feeling. I do this aparad and this. No need to give.
И там последний кусочек этого предложения, он освобождается от этого. А что такое освобождение, liberated, да, вот это слово, что это значит? Это значит, что вы освобождаетесь от этих оков, которые вас связывают, привязывают, как бы, ну, тянут вниз, вот в это материальное, ну, мышление и все. Вы перестаете волноваться о каких-то вещах, перестаете зацикливаться на чем-то. И это, в этом и есть милость Радхи. Милость в том, что ну, как бы вы отбрасываете все назад, и вот это и есть освобождение, появляется рати, чувства. Чувства очень важны. То есть благодаря чувствам происходит рати. Если нет чувств, ну тогда мы тоже не можем прийти к Иштадеву. То есть это все очень важно. And feeling is combined with rati. Feeling, your feeling. И чувства, они связаны с рати, ваши чувства. Feeling will grow. Means your rati madness is coming inside you. И чувство ваше будет увеличиваться одновременно с тем, как будет приходить вот это сумасшествие рати в ваше сердце. Rati means lusty desires, spiritual lust. Рати что значит? Это страстное желание души духовной. With my family, more details to know more. What she do in evening time? How she prepare to go to meet Krishna? This feeling may create rati. Feeling create the rati. Вот это чувство, да, чувство, очень сильное желание, страстное желание, вот это вот. Если вы хотите узнать, а что там у свамини, а как она готовится к встрече, да? Вот это вот желание и чувство, они и создаются, вот это появляется рати. Без чувств Rati нет рати. If we want to be a driver, we have to practice driving. Если вы хотите быть водителем, то вам нужно учиться водить машину. If we want to be a cook, then we have to practice cooking. Если вы хотите стать поваром, тогда вам нужно учиться, как готовить. And if we want to live in the feeling, in bhava of rati with Radharani, how can we think if we don't practice feeling that we can get the feeling? И если мы хотим быть с Радхарани в бхаве, как мы можем практиковать без чувств, если мы должны пребывать в этих чувствах, находиться в них? Can I share also, please, Gurudev? I like somebody sharing. And my Mohani sharing, then I will be very proud. Thank you, Gurudev. Because one, how to say, one quote came to my mind after your commentary. Once Shyamarani Didi asked from Srila Narayana Maharaj, from Srila Gurudev. А, я буду переводить? Ну, да, я думаю, так. Можно я поделюсь? Говинда Махини спрашивает, можно я поделюсь? А Гурудев говорит, конечно, я, говорит, всегда люблю, когда делятся, и чем больше вы делитесь, тем лучше. Я вообще горжусь теми, кто делится. Вот. И Говинда Махини хочет рассказать какую-то историю, которая была о Шимаране, да? Шимаране Диди и Нарайана Махарадж. Шимаране Диди что-то спросила. Once Shyamarani Didi asked from Narayana Maharaj, she asked, Gurudev, how I want to preach about Radhika's glories, and I want to pray to her, but I don't know how I should pray to her in order that she will make me like stronger preacher.
that I should be more bold to speak about her. That was her question. Шимарани Диди, она задала вопрос Нараяну Махараджу. Она хотела проповедовать Радхи, и она спросила, как мне молиться, как мне просить, да, милости Радхики, чтобы, ну, как бы вдохновиться и стать более как уверенной в себе, то есть уметь разговаривать, уметь, ну, как бы, ну, вести за собой людей. Как мне нужно помолиться, о чем мне нужно попросить Радхику, как мне обратиться за этой милостью? Нараяна Махарадж, she replied, when Radhika will really bestow her mercy on you, you will forget everything. You will forget even if you are wearing sari or not. You will be just rolling with all your bhava, all your feelings on the floor. It was his question. It was his answer to her question. Нараяна Махарадж тогда ответил, что когда Радхика прольет на тебя свою милость, ты вообще обо всем забудешь, ты будешь просто кататься по полу вообще, у тебя будут такие сильные чувства, ты забудешь, какой у тебя сари, как ты выглядишь вообще. Whether you have sari or not, you will not be aware of this. Can you imagine this madness, this level of madness that you are not aware of yourself, of your bodily consciousness? Totally. So it was his answer. Very deep. И он ответил тогда, что ты настолько будешь погружена в это настроение, в это состояние, что ты даже не будешь осознавать, одета ты или нет, есть ли у тебя сари или нет. Вообще полностью как бы перестанешь отождествлять себя с этим телом и перестанешь даже осознавать, насколько сильные чувства будут. Вы представляете, какие, да? То есть насколько это сильная милость и какое это состояние, что же перестаешь ощущать вот это тело. Сумасшествие просто, действительно. So you see, the feeling makes so deep that rati reach, madness reach. And this is the madness that persons are there, I don't see anything, is there. Only I see my one-pointed, my swami. Видите, вот это чувство сильное, рати приходит. This rati. No idea about outer covering. We start living in the rati, in our inner consciousness, in our sarupa identification. То есть нас настолько сильно захватывает это сумасшествие, это очень сильное чувство, что вот эта рати, да, полностью поглощает, и ты погружаешься в сварупу свою полностью уже, все, отходишь от тела физического. This is Ahetuki Kripa of our Guru Manjari, Guru Dev, that he navigates us for this world. И вот это вот и есть, это Крипа, Гуру Манджари, который приводит нас, ведет нас к этому пути и приводит к нашей цели. So everything out of this is what you say. You know, try to do anything is happening that you leave it, renounce it. И в этом состоянии вам уже ничего не надо делать специального, чтобы жить. То есть это все само происходит. All attachment is gone. Все привязанности уходят. So Gurudev, we are not only maid servants, we are also mad servants. Yes. Ну, очень хорошая, очень хорошая игра слов на английском. То есть maid servant — это как служанка, а mad servant — это сумасшедшая как бы служанка. Вот, то есть мы не просто служанки, мы как сумасшедшие служанки. So this is the line. Dekhte. By looking and looking, what is happening to me now? I don't know. Dekhte. I was very okay, but what happened now to me? Я не понимаю, что со мной происходит, да? I was very okay.
This is the Guru Kripa. This is the navigation of Gurudev result coming up. And this looking, he becomes very proud to understand me that, oh, now they are right place moving. Вот это вот есть милость Гурудева, когда и потом, когда эти чувства, они как бы накатывают на вас, у вас появляется, значит, как же, раньше у меня все окей было, все хорошо было, а теперь что со мной происходит, я сам не пойму себя вообще, что такое очень сильное чувство. И Гурудев это видит тоже, он очень гордится и рад, что ученик идет в правильном направлении. You are my dear. You, devotee not say, you are my dear. Krishna is telling you are my dear. 12th chapter, Bhagavad Gita. Krishna Bhagavad Gita. They are my dear, my dear. Krishna is telling in Srimad Bhagavad Gita. Krishna говорит в Бхагавад-гите, вы мои дорогие. Кому обращается Кришна? Кришна обращается к тем преданным, которые совершают практику служения. Да? Он говорит, вы мои дорогие. Кто мне, то есть кому дорог, кто дорог Кришне? Это те преданные, которые идут этим путем. You are my dear. Вы мои дорогие. In the stage of bhava, the feeling of I-ness has almost entered the siddha deha. Oh, the I-ness, not a stain material, but is siddha deha. When I say I, means I say my siddha deha identification. Mm. На стадии бхавы ощущение своего материального «я» иногда смешивается с сиддхой-дехой, духовным телом. Да? То есть уже появляется и духовное тело, и чувствуешь уже, где материальное тело, и как ты отходишь от него, от отождествления с материальным телом. It's so important, so I'm repeating, what is the process of this? If I have not in right process, we are not reaching. Поэтому я так часто это все повторяю, чтобы было понятно, какой процесс, да? Потому что если мы исследуем неправильному процессу, то мы тогда и не придем туда. In the stage of bhava, the feeling of I-ness has almost entered the siddha deha and has almost given up the material body. На стадии бхавы ощущение своего материального я почти смешивается с сиддха-дехой, духовным телом, и уже почти отброшено материальное тело. The feelings of mindness have then become like bees that start to drink the honey of God's lotus feet. Разум становится подобен шмелю, пьющему нектар лотосных стоп Господа. This is the honey. We start drinking in sweetness. Вот этот мед, да, это сладость. In the stage of prema, there is no end to the stream of lilas that one spiritually witnesses. На стадии премы нет конца потоку лил, переживаемых духовной личностью. And one is intensely absorbed in one's swarupa vesh. Погруженная в свою сварупа-вешу.
identification with one's spiritual body. Или отождествление со своим духовным телом. Radha's maidservants are in the category of Mahabhav. Служанки Радхи находятся на уровне Махабхавы. Therefore, their absorption is the most intense. Поэтому их поглощенность самая глубокая. The devotees must be aware of their expertise in service. Преданные должны уметь иметь знания в своем служении. The devotees must be aware of their, means the maidservant's expertise in service. Здесь имеется в виду, что преданные должны знать их, то есть иметь свои знания, как быть служанками. Они должны это понимать. Expertise means you do it before. Bhajan and seva goes both together. Means previous sanskara, previous habits are there that become expertise. Nature of service should be there. How I want to do my service. То есть служение, да, что такое, ну, экспертность, знание, да, это вы должны понимать, то есть уже до этого вы должны понимать, иметь четкое представление, как служить. И тут опять мы возвращаемся, баджан и сева вместе, они обычно уже происходят, когда есть предыдущие самскары ранее. И когда вместе происходит баджан и сева, и знание, и экспертиз, тогда все это вместе объединяется и идет движение преми. The devotees must be aware of their, the maidservants' expertise in service. That's the point. That we have to run. Expertise in the service. This circumstance is what is required. То есть преданные, они должны быть экспертами. Преданные должны быть экспертами в своем служении, да? Это то, о чем мы постоянно говорим, и то, что нам нужно увеличивать, вот это вот служение. One Bangla line is this. Krishna Bhakta Hoi Varo Chatur. Now this is expertise. Expertise means of the service that that time in beginning also we say Krishna Bhakta Hoi Varo Chatur. No, Krishna Bhakta Hoi Chatur of the Seva expertise. That is the expertise. Krishna Bhakta Hoi Varo Chatur means who do the Krishna Bhakti, who realize Krishna Bhakti and Krishna give you the key, open the curtain to come in. Then is your expertise will check by Anand Manjari. All words in the service. Guru Manjari will check. Are you expert to understand his not talking, his eyes, his hand moving? You have to understand. He will not talk. But your expertise to understand Guru Manjari and to Radharani by the actions. Что такое экспертность в севе? Это важно понимать, об этом Кришна тоже говорил, что нужно, то есть
гуру Манджари, вообще гуру Манджари вообще будет проверять нашу экспертность, насколько мы понимаем вообще, что такое служение, как служить. И проверка будет не просто какие-то слова там объяснить как-то, а будет, например, вот Кришна, он ничего не будет говорить, а мы должны будем посмотреть и понять по его глазам, как он смотрит, как он двигает рукой или там телом, да, или что. То есть вот это и есть наша экспертность, да, знание. Служение, то есть без слов, без каких-то прямых команд, мы должны служить, и это должно происходить, ну, в потоке автоматически. Тогда это и будет экспертность с нашей стороны в служении, как Манджари. Sorry, I said it because I also want to relish this, so I share like this. Not for you, you know I'm. Извините, что я затрагиваю эту тему. Я смешно это переводить. А я просто так это обсуждаю. Мне очень нравится эта тема, но про вас я ничего не имею в виду. Я знаю, что вы все знаете и так. Good, if I would share something on this. Yes. Thank you for going in the details, because without these details, it is very difficult to come to the feelings. Саните, Диди говорит, я хочу поделиться тоже. Спасибо большое, Гурудев, что вы такие детали рассказываете, потому что это тоже очень важно понимать и знать. So I was just so lucky. We were just so lucky to be with you again after 2 years. That seemed to be like an eternity. Нам так повезло, и мы такие счастливые, что мы опять приехали и побыли с вами через 2 года, потому что вот эти 2 года для нас ощущение было как вечность. And then to be with you and then to feel with you, it is a completely different story. То есть и быть с вами, и почувствовать вот это все вместе с вами, это уже совершенно другая история. Because when we can serve, like you said, it is important to have this expertise and to feel Guru Manjari. And this happens in Sadakadeya, feeling the spiritual existence in each other. И да, очень важно вот развивать эту экспертность, эти знания и пребывать в садаке дехи, чтобы опять же эта вот наша экспертность она развивалась. Like Ora Chandra said so nicely, we are wanting to be able to cook or to drive. We want to be able to serve Swamini. We need to practice this. Как сказал Гоура Чандра раньше, да, что нам нужно, как с водителем уметь водить, так также нам нужно и учиться развивать наши знания, умения, как служить Свамине. And if I'm so lucky that I found a Rasika Vaishnava that has an interest in my spiritual development. И это такая большая удача встретить Расика Вайшнава, который интересуется, который заинтересован моим духовным продвижением. Which is already the greatest gift that a soul can have. И это уже сам по себе величайший подарок, который может быть дар. Then I just jump. I try to jump always to be close to them. Я пытаюсь допрыгнуть, да, чтобы быть ближе к вам. And then in this atmosphere of like-minded brothers and sisters on this path of Radha Dasyam in Munga Mandir, Raj Munga Mandir. И также я была окружена братьями и сестрами и наслаждалась вот этим вот одним настроением со всеми в Мунгер Мандире. Then these things that we read in the books, they really become alive. И я, будучи там, вот мы читали, обсуждали, и для меня все эти книги, они как бы как ожили. And then the feelings develop, and I can feel, oh, this is Guru Manjari, this is not this old body sitting there, I am also not this body.
И тогда у меня там увеличились чувства, и я поняла, что, о, так это же Гуру Манджари, это не просто какое-то там пожилое тело, которое сидит. И я тоже не просто тело, да, которое живет. And then this direction come, and I always, like a thirsty chakora bird, very thirsty, I try to catch every little hint. Я как птица чакора, я очень жажду, да, вот этой вот дождевой воды. Я пытаюсь словить каждый намек, каждый хоть крошечку каких-то вот, ну, помощи. And then Guru Manjari will respond to my eagerness, to my madness. И тогда Гуру Манджари ответит мне на мое вот это страстное желание, на мое сумасшествие. And we are so lucky that we have this chance. Tell me, how many Rasika Vaishnavas are running around speaking this kind of quality katha? И я так удачлива. Ну, скажите сами, сколько вы видите Расика Вайшнавов, которые ходят вокруг вас и рассказывают вам такую шикарную катху? We are just so, so lucky, we don't even realize how lucky we are. Мы настолько удачливы, мы даже не осознаем, насколько нам повезло, что мы вот вместе встретили Гуру. That I want to share. Thank you, Gurudev, for going all the details and making us more and more mad. Это все, что хотела сказать. Спасибо, пожалуйста, Гурудев, за то, что вы углубились в детали и сделали нас еще более и более сумасшедшими. Mad service. I'm very unqualified. It's mercy of Mahajans. На самом деле я не очень квалифицирован. Это все по милости Махаджан, которые проливают милость и помогают это объяснить. Who's showing the way? Они показывают. Divine way is showing the Guru Manjari the way in our life. It's all Nityananda. It's all always giving Ananda in our life. In divine consciousness, there is nobody. Their sarup they are living, material body not. And in that sarup, they meet together and share together all Radha Dasi, and they have no problem. They are all one word standing, one way is there. There are not many ways there. So that is important of navigation more than outside body. Это все происходит по милости Нитинанды. Это он ведет нас, и мы постепенно отбрасываем вот это отождествление с материальным телом, постепенно входим в сварупу, развиваем сварупу, да. А потом, когда вы уже поднимаетесь до уровня сварупы, там уже манджари, и там уже нет этого тела, и там тоже, как, ну, там уже другая жизнь, но там тоже нужен навигатор, да, там тоже нужна помощь, и даже находясь в сварупе, все равно нужна милость и Нитинанды, и Махаджан, и Гуру всех, чтобы дальше развиваться и служить вместе Радхике. The devotees must be aware of their expertise, of the maidservant's expertise in service. Yeah, aware. Otherwise, they cannot follow in their footsteps, in their meditations. And without following in the footsteps of the residents of Braj, one cannot attain perfection in the Brajaras. Преданные должны следовать по стопам этих служанок, а быть экспертными. Без следования в своем служении по стопам преданных в Раджа,
невозможно достичь совершенства в Раджа-расе. Shripada is absorbed in remembering Shri Radharani's foot dust, and now he becomes aware of another sweet pastime. Шрипада, поглощенный повествованием пыли со стоп Шри Радхарани, теперь погружается в другую сладкую игру. It is the full moon night in spring, Vasanti Purnima. Это случилось в полнолуние весенней ночи Васанти Пурнима. And when Mohan sees the full moon rising in the sky. Когда Шри Кришна увидел полную луну, восходящую в небе, he remembers Sri Radha's face. Он вспомнил лицо Радхи. In great secrecy, he comes to Vrindavan and starts playing his enchanting flute there. Сильно волнуясь, он пришел во Вриндаван и начал играть на своей очаровывающей флейте. To attract the hearts and minds of the gopis. Привлекая сердца и умы гопи. Shri Radha and the gopis meet Vamsidhari. Shri Radha и гопи встретились с Вамшидхари. They meet him on the broad bank of the Jamuna and start the rasa dance with him. Они встретились с ним на широком берегу Ямуны и начали танец расы. Shri Hari embraces some of them, kisses some of them, and enjoys with some of them. Shri Hari обнимает некоторых из них, других целует, а с третьими наслаждается. Shri Radhika then becomes proud and jealous and leaves the rasa dance. Затем Шри Радхика погружается в гордую ревность и покидает танец раса. Not seeing her, Hari becomes very upset and he leaves all the other gopis to search for her only. Не видя ее, Хари становится обеспокоен, он расстраивается, покидает всех гопи и начинает искать ее. Итастата брахми каха рада на пая вишаде корен кама бане кина хоя шата коти гопите наха кама нирвапана иха те анумани шри радхара гуна. Shri Ramananda Roy told Shri Chaitanya Mahaprabhu. Shri Ramananda Roy сказал Shri Chaitanya Mahaprabhu. Hari could not find Radha anywhere. Hari нигде не мог найти Радху. Although he wandered here and there looking for her. Хотя он ходил везде и искал ее. Thus he began to lament being pierced by Cupid's arrows. Поэтому он начал страдать и причитать, пораженный стрелами Камадева. Even a billion gopis could not extinguish his lusty desires. Даже миллиарды гопи не могли удовлетворить его страстного желания. From this I can understand Shri Radha's glories. Из этого я могу понять величие славы Шри Радхи. Гурудев, again he's hit by Radha's arrows. Гурудев опять пронзён стрелами Шри Радхи. Despite the presence of countless gopis, Mohan was pierced by the darts of millions of cupids.
он, Кришна, был пронзён миллионами стрел Камадева, хотя при этом он был окружён огромным количеством гопи. He was pierced by the darts of millions of cupids and wailing Харадхе, Харадхе, he fainted. Он был пронзён миллионами стрел Купидона, и он начал рыдать Харадхе, Харадхе, и упал в обморок. There is no material cupid in Vrindavan. Во Вриндаване нет материального Купидона. So there is nothing material in that abode whatsoever. И там нет вообще ничего материального. Therefore, when it is said that Hari was pierced by millions of cupids' darts, it is meant here. Поэтому, когда говорится, что Хари был пронзён миллионами стрел Камадева, имеется в виду, it is meant here that the eternally self-satisfied, transcendental, supreme Lord Shri Krishna is always eager to accept the loving service of his devotees. Имеется в виду, что хотя он вечно самоудовлетворенный, трансцендентный Верховный Господь Шри Кришна, тем не менее он всегда жаждет принять любовное служение своих преданных. Шри Кришна manifests his transcendental desires according to the amount of loving devotion his devotees have for him. Шри Кришна проявляет свое трансцендентное желание согласно жажде любовной преданности своих преданных к Нему. Although sweet and beautiful gopis of Braj all have an abundance of Mahabhava for Krishna. Хотя сладкие и прекрасные гопи Браджа обладают сокровищем Махабхавы Браджа, Shri Radharani is the essence of Mahabhava personified, so the other gopis can never satisfy him like she can. Но Шри Радхарани — сама суть Махабхавы, её воплощение, поэтому другие гопи никогда не могли удовлетворить его подобно ей. Shri Radhika proudly left the rasa dance, but when she saw the beauty of the spring forest, she remembered Shyam Sundar. Shri Radhika гордо покинула танец раса, но когда она увидела красоту весеннего леса, она вспомнила Шьяма Сундару. Shripad in his kinkari form stays with her and serves her. Шрипада в своей форме кинкари был с ней и служил ей. Seeing how eager her Ishwari is to meet her lover, the maidservant consoles her and goes out to find him. Видя глубину желания своей Ишвари встретить ее любимого, служанка, сопереживая ей, пошла искать его. She suddenly finds Shyam Sundar in the Dhira Samira garden, but he is in a state of swoon. Найдя его в обмороке в саду Дхира Шамира, она решила не говорить ничего с вами. The maidservant decides not to tell Swamini anything, but simply to encourage her to meet Mohan, saying, она ничего не решила ничего не говорить, а просто привела с вами не туда. О, Радхе, I came there
and I saw that Vanamali is greatly suffering out of separation from you. О, Рады, я пришла туда и увидела, что Ванамали очень сильно страдает из-за разлуки с тобой. The southern breezes that carry the fragrance of vernal flowers only increase his agony. Южный ветерок, несущий аромат цветов, только увеличивает его страдания. When he's touched by the corona of moon rays, he almost dies. Когда его корона касается лунных лучей, он совсем умирает. He laments when he's pierced by Cupid's cruel arrows. Он страдает от стрел жестокого Камадева. And when he hears the humming of the bees, he blocks his ears. Когда же его сердце достигает жужжания пчел, он закрывает свои уши. Gurudev, here again, this is meditation for Kam Gayatri. Gurudev, смотрите, это опять для медитации на Кама Гаятри. You see, Krishna is putting Arjuna, and the gopis are there. Видите, очень хорошее тоже описание, и гопи там. But he is not happy with that. Но он не удовлетворен ими. In the vira of Radhika. He became feeling in the separation of Radhika that I put the arrow to all my gopis, but and what I like I do, but is not Radhika is here. Видите, хотя он пронзил своими стрелами других гопи, но что бы я ни делал, я не так счастлив, потому что Радхики там нет. And when he realized what he is missing is Radhika. И когда он осознает, что ему не хватает, то это Радхика. And then he felt the arrow of Radhika make him to faint. Only by this. Тогда... Very deep subject. И когда он осознает, он теряет сознание, то есть стрела Радхики пронзает его, и после этого он теряет сознание. And he cannot come out. And gopis are nervous. They want to do everything, but he cannot come up. So they run to bring to Radhika that come and see in this place. He knows that Krishna is fainted like this. И гопи, они занервничали, все заволновались. Они же не могут его привести в чувство, поэтому они побежали бегом искать Радхику, чтобы она пришла, вернулась и привела его в чувство. All gopis are there, but where is my Radhika? Where is my Radhika? That love is not there. This is behind meaning in this past. Вот скрытый смысл этого стиха какой, что все гопи там, но там нет Радхики, да? То есть нет той любви, которая его удовлетворит. Это и есть этот скрытый смысл. Tonight he suffers even more from separation. He cannot tolerate to be without you for a single moment anymore. Она говорит, что он очень сильно страдает из-за разлуки с тобой. Он больше не может быть без тебя.
he gives up his abode of joy and rolls in the thorny bushes for your sake, singing your names in joy with the gopis. And rolls in the thorny bushes for your sakes, singing your names in great lamentation. Он оставил свою обитель наслаждений и катается в сухих кустах, везде ищет тебя и воспевает твое имя с большим страданием в голосе. This Manjari is telling to Radharani Gurudev, and in this way the maidservant encourages Swamini in order to extinguish the fire of Shamsundar separation. И таким образом они рассказывают Радхике о состоянии разлуки, тем самым увеличивая ее чувства и объясняя, как он страдает без нее. And Swamini hears about Pranath's pitiful condition. She comes to the Dira Samira garden with her maidservant and sees her hero lying there in a swoon. И когда Свамини слышит о таком состоянии Пранатха, она бежит в сад Дхирашамира вместе со своей служанкой и видит своего героя в обмороке. Шримати is very upset when she sees her beloved in such a state. Видя такое состояние своего возлюбленного, Шримати очень сильно расстроена. So she tries to revive him by showering him with waves of the essence of the transcendental blissful rasa of her bodily company. Затем она пытается привести его в чувство волнами своего трансцендентного блаженства расы, прикосновение к ее божественному телу. When she sees her beloved in such a state, she tries to revive him by showering him with waves of the essence of transcendental blissful rasa of her bodily company. Когда она видит своего любимого в таком состоянии, она пытается привести его в чувство волнами своего трансцендентного блаженства расы, прикосновения к его божественному телу, к её. Divya Pramod Rasa Shara Nijanga Sanga Piyusha Vichi Nichai Abhi Sechayanti. She kisses him and embraces him with her vine-like arms. Она целует его и обнимает своими лианоподобными руками. She kisses him and embraces him with her vine-like arms, reviving him with her nectarian flavors, scents and touches. Sri Radha. Она целует его и обнимает своими лианоподобными руками. А можно с пушком на крыше побыть? Явив ему свой нектарный аромат и прикосновение, она возвращает его в чувство. And she revives him with her nectarian flavors, scents and touches. Just as a heroic warrior who has fainted from the onslaughts of his enemy's arrows is revived by a shower of cold water and some medicinal herb. Явив ему свой нектарный аромат и прикосновение, она возвращает его, подобно тому, как воина, упавшего под ударами стрел своего врага, приводит в чувство холодная вода и лекарственная трава. Then the divine couple
enters a private kunja, which was furnished by the maidservants beforehand. Затем божественная чита входит в уединенные покои, где все уже подготовлено их служанками. With a charming bed of flowers, with a flower pillow. Там находится очаровательная ложа из цветов, наволочка из цветов. A canopy made of fragrant flowers and lamps that shine like the buds of golden champaka flowers. Одеяло из цветов, балдахин из цветов и лампы, стоящие подобно букетам золотистых цветов чампака. Here Mohan will worship his Nikunja Devi. Здесь Шри Кришна поклоняется своей Никунджа Деви. The word Jayati in the text is in the present tense, indicating that these pastimes continue eternally in Braj. Yes. Слово Jayati стоит в настоящем времени, и это указывает на то, что эта игра совершается во Врадже вечно. It's always happening. Mm. Она всегда происходит. This is the clean. Всегда происходит. Это и есть clean. Clean means Radha Krishna. Sometimes this clean, sometimes this clean. Clean means arrow. Клин значит это Радха и Кришна, иногда этот клин, иногда тот клин, это как стрела. Krishna want to send arrow to gopis. Кришна хочет выпустить стрелы в гопи. And he do it. Делает. And then he become after that this realization come to Krishna, you see. И тогда он понимает. Read more and more and realize it. Three раз. Читайте побольше, побольше, вы это поймете. There are three. Madana Mohana Nama Shakshata Navina Kama yeah. Radha Bina Kama Koti Share yeah. Murachita Yadi Hoi Shiradika Se Somoi Nanda Suta Navina Nagare Divyananda Rasa Sara Anga Shanga Shata Bora Amrita Taranga Nishinchane Sohenu Nagara Vara Puna Sanjivita Anukula Shukada Sevane. Mohan is named Madan Mohan because he enchants Cupid. Кришна называет Мадана Мохана, потому что он очаровывает самого Купидона Камадева. Indeed, he is the youthful Cupid himself. На самом деле он сам этот юный Купидон. Still, when he is pierced by Cupid's millions of arrows, when he is separated from Radha, he faints. Но все же, когда он пронзен миллионами стрел Купидона из-за расслуги с Радхикой, он падает в обморок. At that time,
Sri Radhika sprinkles Nanda's son 100 times with the nectarian essence of divine ecstatic rasa of her bodily company, serving her hero favorably by reviving him once more. В это время Шри Радхика сбрызгивает сына Нанды 100 раз нектарной сладости божественной расы, прикосновение своего тела, служа так своему герою, она приводит его чувства. Jaya Shri Kanaka Dyuti Naola Nikunja Devi Nirupama Navina Nagari Bhone Shri Prabodhananda Vishabhanu Kula Chanda Rasamai Rasera Manjari. All glories to the shining goddess of the Kunja, the incomparable youthful heroine. Вся слава сияющей богини Кундж, несравненной юной героине. Shri Prabodhananda says, this moon of Vrishabhanu's dynasty is a bud full of rasa. Шриба Прабудхананда говорит, это луна династии Вришабану, бутон полной расы. End of the verse. Yeah. До конец стиха. Arrow. This arrow, she not throw. But he himself start feeling separation and put arrow in him. That is not, where is my Radhika? It's not Radhika. It's not Radhika. It's not Radhika. Missing. Everything is there, but missing Radhika. That arrow come to him. And who revived? Radha of Manjari of Radhika. Nobody can revive him back. Здесь нужно понимать, что Радхика не стреляет в него какие-то стрелы сама, а на самом деле просто он, Кришна, он скучает без нее, и он пронзается этими стрелами разлуки, и он начинает говорить, где Радхика, где она? И тут ее нет, и там ее нет. Где моя Радхика? И он теряет сознание. И кто приводит его чувство? Приводит его чувство именно Радхика своим прикосновением и своей любовью. When I'm putting arrow is no meaning, big meaning. But reviving from the arrow pain is a meaning. То есть здесь не просто надо буквально... Не просто надо буквально понимать, что это стрелы какие-то, да, а стрелы — это в переносном смысле, это боль, то есть она как бы, ну, снимает, убирает эти стрелы, то есть она убирает боль разлуки, Кришна пронзёт стрелами, это значит, Кришна страдает от разлуки, и когда она появляется, вот эти вот стрелы, как бы они исчезают, то есть разлука исчезает, и он приходит в себя, то есть это и есть глубокое значение этого стиха. Hello, everybody. Hello. Hello. Gurudev, it's so strange in the commentary, Ananda Das Babaji is talking about the arrows in battle, and then he's talking about the arrows into Krishna's heart, the arrows of love. Is it Or both? One arrow from the battlefield, one arrow is hiddenly come to him back. Means he feel the arrow, that
everything is there, but what I miss something after all getting it. And that revive, that make arrow to him. Ah. What is missing, that arrow come to him. What I do? He can arrow to the gopis and gopis waiting to accept him. But in gopis, he tried to find Radha, but his spot not there. Ah. That become arrow to him. Radha, Radha, yeah. We try to find but we cannot find it. Even the Krishna tried to find, but he cannot find other place, only in Radha. That was heavy pain to him. Удхава спросил, да, про вот эти стрелы, что это значит? Это как сравнение, как стрелы на поле боя или просто чувство разлуки? И еще раз уточнили, да, что стрелы — это стрела, это значит его чувство разлуки. То есть он пронзен стрелой, то есть он страдает от разлуки Радхи, ее нет. И он видит, что ее нигде нет, хотя гопи там, и гопи его ждут, и они его любят, и... Ну, хотят быть с ними, все, но нет Радхи, да, и вот это вот чувство, что ее нет, она не рядом со мной, это и есть та самая стрела, которая пронзает его, это чувство разлуки, и потом, когда Радха появляется, то как бы эта стрела уходит из его тела. Can you make the arrow one more time again? This one, can you make this again? Yes. Thank you. Slowly, he tried to. He wanted to do that. But when the. After he tried, but when he no find that, something is missing. То есть хоть Кришна стрелы выпускает, да, как показали, то есть Кришна, он-то стрелы выпускает, а потом он ищет, но он не находит Радхику, и он не хватает ему ее. That is Kamagayatri. You know, this Kamagayatri. Вот это и есть Kamagayatri. So many rasa you can take from that. In this Kama Gayatri, how you will understand the meaning of that? Вот это Кама Гайатри, да, то есть нужно понимать вот это глубокое значение, которое там скрыто, там столько расы. 10,000 times, 20,000 times, 30,000 times, then it will reveal to you, wow. This is nothing happening. By your mercy only, Guru, it came. Да, можно повторять 10,000 раз, 20,000 раз, 30,000 раз, и когда-то это все-таки придет, а сами дети говорят, это по вашей милости, Гурудев, придет. Или пришло. My Kishori Didi said, respect the time. We have a very important timing. Indian has no much. I have no time. I have no importance. I am free man. Only I am to service. But your times are important. Thank you for giving your time. Thank you for your time. We are very lucky to have these Zooms. Thank you very much.